Привет. Привет. Что-то я не могу звук крутить. Что-то у меня рулетка подвисла. О, что-то заработало. Слышно, нормально. Не слышно, но я что-то не могу управлять звуком. Ну ладно. После я тебя понял. перезагружу страницу. Я из Киева, Украина. Хорошо. Я понял. А я с Москвы, Россия. Какие у тебя вопросы к украинцам? К украинцам? Угу. Ты никаких. А ты. Да, узнал, того? что -то... Когда То, вы... что ты стрим ведешь. Да, веду стрим. Так я не, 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 не скрываю этого. Станислав Чумак канал. Чума. Чумак. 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 этот был. Этот скажи. Майонез, да? Или там кетчуп, кетчуп по кетчуп. Был Класс. и есть. Чумак. И масло подсолнечное, ну. да? Ну да. Угу. Видишь, я знаю. Класс. От, откуда ты это знаешь? Я знаю. А ты где-то в армии, ты как где-то в какой-то. Или в летнем лагере, или где-то, как в казарме, нет в летнем лагере, да, в лагере. Не, правда в армии или нет? Правда в летнем лагере. Да не в лагере. армия. Не 15 армия? лет. А, понял, понял. Ну тогда да. Так что, как, какая у какие... армия? Ну я не знаю. Потом в армию пойду, я тебе позвоню обязательно. А зачем ты в армию пойдешь? Воевать буду. Так ты же будешь воевать за захватчика. Ты же не свою родину защищаешь, а нападаешь на чужую страну. Не, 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 воевать буду. С не, чего ну ты взял? Же, ты можешь... Я пока до армии дорасту, может война закончится, я буду с другими воевать. А зачем воевать с другими вообще? Зачем с кем-то воевать? Армия Ой, нужна... Я хочу воевать. Вот как у вас называется министерство, министерство, которое ведает вот, военными делами? Как оно называется? Не знаю. Ну как не знаешь? Ну подумай. Не знаю. Министерство военными делами? Ну, да, вот как. У меня, это? кроме военкомата сейчас ничего не колышется знаешь, 15 лет. Понял, долго будет. Ну, короче, Министерство обороны. Обороны, слово обороны. Ни нападения, ни, ни захвата, ни войны, Не войны а -а -а. заметь. А обороны. Армия а -а -а. нужна для обороны. А когда армию используют а -а -а. для того, чтобы захватывать и обкрадывать другие страны, это не, не, это не ок. Я понял. А у вас там что происходит? Да война, война ну да. А ты чего не участвуешь, стримы ведешь? Ну я сейчас стримы веду. Ну воевать сам не будешь, да? Почему Защищать не, родину? Почему не буду? буду? А когда будешь? Когда? Ну, когда, к, э, когда надо будет. Когда надо ну, нет. в плане, что я этим ответом даю тебе ну, понять, ну, что пока, я перед пока тобой бабок отчитываться хватает, за это... Ну, ты, короче, сидишь, стримы ведешь, И тебе помогают люди mm -hmm. в этом, чтобы тебя не забрали, да, и чтобы ты остался жить. Нет, нет, не так. А как? Ну, ты ж, блядь, Украину там нахуй, да? Да. Флаг, чумак. Да. Что не поставил так? Специально, поставил специально Россию, чтобы, блядь, по ту Именно. сторону экрана посидеть типа, и погеройтничать. Да, нет, не по герою ничего. Я наоборот не постоянно утверждаю, что нету ни, никакого информационного фронта, нету никакого экономического фронта. Фронт один. Все остальное тыл. Да, я сейчас в тылу. Вот. Делаю И от себя все, то, приносишь? на что есть силы. Своей стране какую пользу ты приносишь? Ну, это я перед своей страной, перед, перед своими соотечественниками. Буду ответ держать, а не перед тобой перед человеком, а нахуй, который уже понять. в 15 лет собирается идти кого-то убивать. Да. Вот понятно. тебе спасибо вот за то, что ты очень емко, очень четко э, озвучил позицию, вот ваш, ваш менталитет, что ты говоришь, эта война закончится, мы же кого-то другого пойдем убивать. Конечно, русским детям же неугомонные. Ваши... Неугомонные, неугомонный, пока чё, ему не дадут в нос и вас что? Он... А у вас? У нас водка до да Баня, а у вас что? водка до да Баня, а у нас вот водка до да ага. Баня и все остальное еще, что только существует в этом мире. А, ладно, секрет тебе открою большой. Так а что секрет, так, как... то, что ты э, вр как сказать, что да. ты врешь, да, шо да, шо ты обманщик. Блажен, активно, красиво, ну, ты я ж тебе сразу это сказал. Дали, ну так ты же ж секунд начал. Я в лагере, и мне 15 лет. Вот, так, за... давай, а, а, какая а какая цель? Какая цель врать? Вот, вот конкретно сейчас, какая у тебя была цель врать? Не знаю, поиздеваться над тобой. А чем ты... ты себя опозорил тем, что ты беспричинно начал петлять и врать? Ты себя опозорил. Надо мной ты как поиздеваешься? С чем я себя Знаешь, ты россиянин, у тебя просто вот как нужно не знаю, сколько ты в туалет раз в день ходишь вот по-маленькому. Ну, примерно сколько раз только и ну вот, ты Ну больше... вот, вот в два раза в два раза чаще ты врешь вот просто позыв соврать понимаешь просто надо соврать потому что вы россияне что где-то вы пустота просто пустозвонный понятно так прошу с тобой дальше говорить если ты врешь мне говорит человек который там ведет свои стримчики да, веду, показываю таких, как ты, показываю, кто такие россияне. Беспричинно врать, просто понятно. вот, просто беспричинно врать. Что тебе понятно, что тебе понятно? Ну, то, что ты, это уже, тебе сколько лет вообще? У тебя уже волосы все седые. Да. Скоро да. все уже, кря. Да, да, да. Что, да, я говорю, лет тебе сколько? В том-то и дело, что я со своими седыми волосами, со вот своим подходом вот стимеры, к жизни проживу дольше, не, не, нежели отцепить, ты да. со своими подходами. Что ты хочешь идти постоянно куда-то воевать? Зачем, пилетки, зачем за меня смотреть? За Давай за бань. Давай, баня, я тебя жду. Давай, баня, переключаемся. Ну, бля, ну какой при, мне смысл прервёт, общаться? Прервёт, смотри. Извиняюсь, прервёт, спину, да? Зачем мне общаться? Ну, то ты, ты же да за свои сказал, слова не отвечаешь. Ты, ты ж пустота. Ну зачем с тобой говорить? Ответь на четко поставленный вопрос даже. Я нет. вот задал тебе вопрос. Ты, ты начал Ты, ты, ты не дорос до того, я чтобы не до того, чтобы, сказать, чтобы, чтобы ставить вопрос. Ты банишь меня или нет? Я иду дальше. Ты мне надоел. Банишь? Давай, забань, чтобы переключилась. Давай. Давай, давай. Все, подходит. Так, треба перезавантажить сторинку, что с ей рулетку. Здравствуйте. Привет. Я из Киева, Украина. Соболезную. Россия, город Владимир. А почему соболезнуете? А ты откуда? Так я же из Киева, вы что, только что услышали соболезную. и соболезну. Да, почему вы? Вы просто переспросили, вместо того, чтобы ответить на вопрос, почему. Ну, вы откуда? Почему вы соболезнуете жителю Киева? Давайте вот так, я для вас упрощу. Потому уже. что вы там живете да я тут живу и почему вы соболезнуете мне из-за места жительства я понимаю что из-за места жительства какие критерии какие факторы город в говне метро Ой. работает все хуже и хуже мэр с отбитым мозгом а что значит город в говне это что означает? раз в несколько недель даже серьезно вас... сколько раз труба прорывала в Киеве ну раза три я раза точно, три? Не точно, точно не попадался точно не попадалось а зачем вы говорите если попадалось. вы не знаете точно точно раза три не попадалось а сошлетесь на что-то Сошлетесь на что-то на что-то да я утверждаю я утверждаю что это чушь то что вы говорите утверждаете ну вы Но как вы же знаете вы же вы же там живете. Нет, я, не, я Лучше не знаю, видео? я же говорю, такого нету. Был, был зимой прорыв, да, было такое. Мосты падают. На борщеговке. Сами. Мосты падают. Без ракет, а сами Как падают. какой мост упал? Да я что-то название знаю, что ли. Так за, зайди по гугле. От ветхости написали ваш канал. Какой мост, на, какой хоть мост в Киеве да упал? Я не знаю. А зачем не, ты говоришь, если не знаю? Не речка, а он вот вот. Здесь дорога, здесь дорога. Вот, вот такой Не а, надо. А, здесь дорога, на... здесь дорога. Да, это мост, действительно. Вы хорошо определяете мосты. Только какой в Киеве мост упал, расскажите. Да ты лучше меня это знаешь, откуда я знаю. Нет, я такого нету в Киеве. Я не записываю эти. А, вот перед тогда, наверное, стоит записывать, и чтобы и за и свои и слова и отвечать. И не, и... А есть смысл записывать, чтобы отвечать за свои слова? У меня телефон и помойка. Телефон. Так ваш рот сейчас помойка, потому что вы говорите вещи, которые пока что являются пустым звуком. Пусть будет так. А что Но же это за общение у нас так. такое предметное? Ну, это так вы вот, мне это даёте, меня знаешь Вы мне даете карт-бланш на то, чтобы я сейчас говорил все, что угодно и им, имел право ссылаться, так я же не помню, я не знаю, правильно? Ну это же было. Нет, не было. Ну не было, значит, я. Труба зимой парк, на борщаговке и... прорывала. Ну да. Локализировали, ну, да, локализировали там за жить. день. А в России там что там по потопам? Что там с дамбой в России? А с мародерством там, где затапливает, как там у вас? А, у вас же ПВО новое появилось, видели? Все так смеялись, что у вас ПВО дырявое. Дырявое ПВО все смеялись. А появилось хорошее ПВО. Называется Черноморский флот. Ракета ловится кораблем. Вот как, как носом июля. ловится кулак. На парад как носом июля. ловится кулак, июля. вот идёшь ваши корабли парад. ловят с собой ракеты. Три ракеты, три на корабля, парад, круто. На какой идёшь парад? На парад? Не, я сперва хочу узнать, что там по потопам и что там с дамбой вашей. И что там в Новосибирске. На потопы. Да. Каждый год. А сколько должны каждый проходить год. потопы, чтобы вы с этим что-то делать начали? Ну страна большая. Что ты делаешь? Поэтому вы решили ее расширить, чтобы направить деньги в Донецк, вместо того, чтобы построить дамбу. Хотя каждый год она прорывает. Идешь на парад по 16 числа. Так мы же дойдем до парада. Вам некомфортно вот там, где дошли. потопы. Там, где потопы. Некомфортно? Я тебе, тебе сказал, в России каждый год где-то потопы, где-то пожары. Ага. Но да. когда в Киеве прорвала труба, то нужно на этом акцентировать внимание. И, и врать что три раза. И а с мостом? Раз, да, а с мостом? Да, что с мостом? Раз. А с какой хоть мост? А вот такой, Он я забыл. Наверх. Дорога над ним дорога. Да, это мост. Сильно. не, конечно. Над рекой, не над рекой Я, я знаете, в чем штука? А еще Вас вы. Вас назвали мост, они. А не... И а э, Не, ничего не упало. Вы сейчас выдумываете ничего. и за эти слова не отвечаете. Я когда вас включил, думаю, так, а что вы не переключились? Вы же блогер. Потому что блогеры российские с Я? украинскими Я не блогерами буду. не разговаривают. Я Потому не что, блогер. когда э, умеют разговаривать оба, то мы дороемся до истины, а истина она как бы не особо устраивает Россию. А вы начали со мной говорить, я думаю, что такое? Вы ни в Дашь чем, не, разб... это... вы ни в чем не разбираетесь. Я телефон. Давайте, без проблем. Давайте. Не будешь жалобу кидать? Не, не буду. Ну, хотя не верю, ты же хотел. Сейчас найдем, что у вас там упало пока что тебе э, как ты сказал хр... подтвердил что я тебе сказал не буду кидать жалобу не кинул а ты пока что показал что россиянин мелит языком и не отвечает за свои слова так что мы еще а. мост упавший в киеве Попадение ракеты в мост Кличко, не то трехкилометровый мост рухнул а это в Англии, ой, в штатах. А в каком городе в штатах, напомните, просто для себя. Я на днях говорил, что штат Массачусетс, а это, по-моему, в этом в Бостоне было. Просто интересно. Ну раз вы нагуглили. Балтимор. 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 Все, спасибо. Контейнер Балтимор я Бостон, говорю, да, точно. Балтимор. Балтимор это Мэриленд вроде штат. Может, я ошибаюсь, интересно. Не, не знаю их эту географию, не особо знаю. Балтимор вроде Мэриленд. Может быть. Да, Мэриленд. Какой мост упал в Киеве? Еще ответ. Дегтяревский мост. Дегтяревский мост. А когда он упал, какое число? Сейчас войдем. Войдем читать еще. Он был построен в 63-м. А когда вот упал ну, в ходе ремонта? Ну, по пост, так скажем, от 30 сентября 23 года. А когда вот он упал? А вот так вот. Да. Это шо? Шо-шо? 30 октября? Это шо? Сентября, 23 третьего. А года. вот, два. В двадцатом году. В двадцатом году кусок дегтяревского путепровода. Вот. Это даже специально, чтобы на русском. чтобы же ш, Украинская ш пропаганда. Это шо го вот, в 2020 году, да, там какие-то были проблемы. Угу. И что? И что это мост упал? Не написано, когда. Не написано. Ну, тут, вот, вот, а, вот, а, за, вот. а смотрите, а вы же где-то это слышали. Вы просто зайдите туда, мост. где вы это мост. слышали. Да это где-то ролики в телеге были. А уж а какой ролик... канал это был, я сейчас понимаю. не найду. А как вы валидируете информацию? Как вы понимаете, что ролики в Ютубе вам не врут? Вот для себя, чтобы не позориться, вот как Несколько. сейчас. Несколько. Несколько? Я? Да, да. Анатолился, ну, чтобы вот так вот я не позориться, как эту... сейчас. Ну и вы опозорились. Наш вы мне привели опыт там, тени. где кусок, кусок, кусок от эстакады. Я так понимаю, ну, в двадцатом году он там что-то откололся. Вот. 20 я просто я... через Дегтяревский мост, там Оленаты за... Лиги, я там, скажем так, проезжаю и бываю. Мост закрыли на ремонт в середине mm -hmm. июня, mm -hmm. так как он был в После проведения mm -hmm. работ его планировали открыть к 30 ноября. вот. Вот, вот утверждается, что на ремонт было выделено около 920 миллионов гривен. Mm -hmm. А год какой? Ага. Во-первых, я думаю, 23 третий. Во-первых, прикольно, вы... что вам очень вот сложно этого... скрывать, что вы нервничаете. Вот я не нервничаю, я заикаюсь. Ну, вы, вы начали не, заика, не заикались, а когда начали Я нервничать, конечно. Ну, вы, вы это контролировали, а сейчас вам сложно контролировать, Заикание, потому что пульс поднялся. Нельзя контролировать, ну, это до этого пульс. у вас получалось. Мы же с вами уже сколько минут сейчас разговариваем. Я уже несколько минут пива не пил. Э, вопрос такой когда э, мост в аварийном состоянии, что с ним нужно делать? Ремонтировать? Э, Украина что начала делать с этим мостом? реконструировать что а в этом был. неплохого что неправильного а вот и видео ага. и что что неправильного в том что украина начала ремонтировать мост который в этом нуждался в да, да. ну да, да я, я понял ну, я не знаю, тут это, тут Нет, меня... так я я же я же вам верю я параллельно еще я, я уже дальше пытаюсь развивать Э, мост в аварийном состоянии, э, наверное... Деньги не пи***ть надо, а ремонтировать. А, а, а кто деньги, как вы говорите, вы, вы же тут сейчас совсем не, см не сможете подтвердить ничего. Ну, наверное, кличко. Наверное. Вам понравилось вас... слово «наверное» в начале разговора, а теперь вы используете это слово «наверное». В городе. Кто у вас этот главный? Э Кличко. У нас в городе главные киевляне, а в стране главные украинцы, представляете? А Кличко это администратор, это, это СИО. Так э -э -э я так думаю и я в этом уверен. Так, а вы, вы опозорились. На парадом, будущее, на я будущее, за, да, на будущее готов. доказал. Мост у вас Чего упал? доказал? В каком году и где он? Э и его просто начали, его закрыли на аварийный ремонт. В чем проблема? Его или его нужно было. Летом закрыли. А, летом нужно закрыли. было полететь на машине времени в Советский Союз, он летом где он закрыл? еще целый, а, или как? Упал осенью. Вы же сказали, что вы не знаете, когда и в каком году он упал. Уже знаете. Давайте читать. Вот, вы вот телефон отложили и опять начинаете наваливать ерунду. Я уже включил игру. Да. Поэтому. А, вы вам срочно в игру поиграть. Когда Нет. вам нечего ответить, вы запустили игру. Хорошая идея. Я тебе доказал, упал, Нет, упал. Нет, ничего, ничего ты мне не доказал. Мама, ты мне доказал, что ты э, где-то что-то услышал, даже не зная, что это и где это. И нашел, И, ты пошел, это, пошел, и да, что, упал. где упал мост? Где мост упал? В Киеве. Закрыли мост, и я так понимаю, что это в 2020 году было, насколько вот я вижу. Его закрыли, чтобы ремонтировать. В чем проблема? В 23-м. В чем проблема? 23. А еще самое интересное, что даже если у нас есть какие-то дефициты, там, ты... дефициты Пр... каких-то денег, а так это хотел потому, что мы должны сейчас говорить. защищаться от России. парад ты хотел поговорить, чтобы отвести меня от темы про мост. А тема про мост нифига ни, ни не раскрыта. Упал? Упал. Нет, не упал. Взлетел. В аварийном Извину. состоянии, эстакада в аварийном состоянии закрыта на ремонт. Я ролик включал. Закрыто на ремонт, Прошпады. закрыто на ремонт эстакада. Ролик видел? Давай, ладно, давай, давай развивать эту тему. Упал, упал мост, мост, упал мост, мост его упал. ремонтируют. В чем проблема? Упал после закрытия даже на ремонт. Ну, упал. Uh, давай вот даже, ну, в принципе, в принципе, Какой в принципе, в принципе зрители и так уже все увидели. Давай развивать Какой твою тянуть. тему. Ну, упал, хорошо, дальше что? У вас дамба прорывается каждый год, И это только затопление я сейчас э, цепляю снова, а труба тоже. Вот труба в мы, Новосибирске что там? Дамбы свои в отличие от вас не взрываем. А мы мы, мы взрываем свои мосты? Дамбы. Как, какие дамбы. дамбы? Какие мы дамбы да. взрываем свои? А какую вы дамбу взорвали? Мы никакую не взорвали. Мы никакую не взорвали. А вы взорвали. Это подтвержденный а, факт. Это мы, да. Да, да. да. Чтобы низший да. берег правый затопить, да. где наши были. Да, да, да. да. М -м -м. да сами да. себя. Да. да. Так вы же сами себя и только убираете. Доказать тебе? Ну, ты точно будешь на Доказать тебе, учреждений. смотри, пу... Ты Ваш точно что? будешь на параде. Ваш потому, путь. Красавчик. Ваш Путин у э, это красавчик. сильная Это сильная красавчик позиция наш Путин. Это сильно красавчик Смотри Вам У меня у меня на видать. рубахе У меня на рубахе пионы А у тебя на футболке два петуха жопа и к жопе к друг другу Есть такое? Это один орел Орел по посмотри на него, на этого растрепанного орла. Посмотри, он мокрая курка. Вот посмотри, вот. Язык высунул, посмотри, мокрая, растрепанная один, один. курка. Один. А что у него две головы? Одна смотрит на запад. Одна не, я не спрашиваю, куда они смотрят. Почему у орла вот этого потрёпанного, обскубанного, почему у него две головы? А это надо у византийцев. Конечно, вы же своего ничего не придумаете. Это Название наследство. вашей страны это, — это Русь наследство. на греческом. Флаги ваши голландские, правильно, мореплавательские. А потом их еще использовали коллаборанты. Власов, Краснов, Смысловский. Ну, Смысловский использовал. Власов использовал какой флаг? Российского Черноморского в флота. Основном, Андреевский крест использовал в основном Власов. На... А, а, георгиевские Стресски ленточки похожи. откуда взялись георгиевские ленточки? Белогвардейцы, а потом те, кто служили коллаборанты, которые служили в немецких, в немецких формированиях, использовали георгиевскую ленточку. У вас ничего своего нет, вы ничего не можете свое придумать. Так вы бы хоть эту курку перерисовали как-то ровненько, хоть все бы ее перерисовали. Я Подпиши какую мысль от хотел вас. тебе донести? Путин ваш извращенец. А, все, ты слился. Ну, петуш, слил. петушара это ты, у тебя петухи на, э, на футболке. Русия. Русия. Да да, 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 да. Ты знаешь, что э, э, очень, много, очень много девушек и женщин любят пионы. Правда ж? Здравствуйте. Добрый вечер, Вашу Хату. А ви з України? Все буде добре, так. Все, тоді вам наснаги, натхнення, гарного вечора, гарного полювання. Слава Україні і смерть ворогам. Тримайтеся, єднаймося. Якось так, друзі, давайте на цьому закінчувати.